Что произошло, когда ты заметил, что ты талантливее других? Мне стало интересно играть. Вот брейкпоинт для IQ, брат. Вирту или фама? Слава или честь, что важнее? Обе. А у тебя хватает амбиций, да? Я понял, когда разобрался в игре, что могу дотянуться... Дотянуться? Дотянуться... До самого верха? Самый верх, да. Самый верх. Но это все равно риск, да? Слушайте, я учитель литературы. Я не умею так писать, чтобы за этого париться. Или просто не парить все равно. В любом случае, апофеоза тут нет. Если ты не гений, не парься. Ясно? Миру нужны электрики, и многие из них просто счастливы. Будь я проклят, если стану средним писакой, получающим хорошие отзывы от тех, кому сам даю такие же.